Я уже в Питере почти на выгрузке. У меня выгрузка завтра в 8 утра. Они сегодня до 6 работают. И по плану выгрузка завтра на 8 утра. Ошибка стала загораться по подвеске. Так, а что у нас с навигацией? Куда она делась? Ё-моё, куда навигация-то делась? Эй, ты чё? Ё-моё, не пугай меня так, блин. Навигация тупит. Я-то даже не смотрю на карту. Еду по навигатору, даже не вникаю в нее. Какой там проезд, куда повернуть. Выгрузка завтра. Надеюсь, на территорию пустят. Надеюсь, а может и не пустят. Будем тогда где-то искать что-то, куда можем припарковаться. Там я видел возле Магнита, где я выгружался. Где-то вот здесь вот есть маленькая площадочка такая грязная вся. Если что, можем будет туда переехать. Один из вариантов. Перестраиваемся в правую полосу. А зачем вправо, если она будет сужаться? Не знаю. Зачем, если она будет сужаться скоро? Там 2 полосы вперед идут. Ладно, сейчас машина проедет, обратно перестроюсь. Да, теперь уже начинает загораться ошибка по подвеске. Что автомобиль не в транспортном положении. До этого она не загоралась. Ух ты, машины и так и стоят. Охренеть, тут их много. Как сюда заехать? Непонятно, как сюда заехать. Эту парковочку, стояночку. Мне вот следующее здание, по-моему, надо. Вон то дальнее, рыжее. По-моему, там. Тем временем уже выгрузили. Время 19:37. Я быстренько приехал, и меня за полчаса раскидали. Это успех. Это капитальный, тотальный успех. Поехали на ремонтик. В тот же самый сервис Триа в Федоровском. Туда погоним. Там будем ремонтироваться. Пекарня. Так, аккуратненько. Тут не гоним в повороте. В повороте мы не газуем. Аккуратно едем. Фуры нету? Фуры есть, блядь. Ну тогда постоим вот так вот. Раз. Поверните направо. И разъезжаемся. И разъезжаемся. Вжих, четенько все. На Московское шоссе. Все более чем четенько. На Московское, так на Московское. Поверните направо. Ой-ой-ой, как бьет-то. Не врежется? Да не врежется, нормально все. Ждем и поехали. Когда приедут машины все. Сейчас хочу проехать через Софийскую улицу, чтобы мне на КАД не ехать. И на КАДе там не раскручиваться. Здесь где-нибудь развернусь сейчас. Где-то там метановую заправку я на карте вижу. Это вот здесь она. Сейчас на нее заскочу. Ну типа на нее. А потом уже пойду в сторону Софийской улицы. Софийского шоссе, или как она называется. В сторону Колпина. А потом через Колпино уже уйду опять в сторону Московского. И пойду в сторону Федоровского, опять же в сторону Москвы. То есть пока такой расклад. Привет, привет, братан. Так что вот такие вот дела. Быстро выкинули. Говорит, а что вы так долго едете? Мы вас, говорит, ждем. У меня вообще выгрузка на завтра.
Да? Через 500 Ну давайте, говорит, вставайте на ворота, 8. И поскорее, поскорее, я говорю, хорошо, без проблем, сейчас чик-чик-чик-чик. Быстро, ровно встал, припарковался, как опытный водитель. Все, быстро выкинули, на выгрузке присутствовал. Каска, ботинки, жилетка, куртка, штаны, носки, в общем, все в лучших традициях. Ну да, можно туда ехать. Я запрещающих не вижу, тем более грузовики, контейнеровозы едут. Поехали? Поехали, да, а что нет-то? Я думаю, что можно. Держитесь правой полосы. А там газовая-то есть заправка, нет? Что-то как-то я думал, что там ни хрена ее нет. Через 200 метров поверните направо, во двор. Вот это? Это не газовая заправка. Ты чё? Ремонт, установка автономных отопителей, подробности в 10 канале. Да пофигу на ваш автономный отопитель, у меня своя... А, ёпт, в натуре метановая заправка, а? Поверните направо. Да ну! В натуре метановая заправка. Ой, бордюр, сука. Нет, прохожу на двух осях. Прохожу. Вытягиваемся прямо. И заходим. Я что-то даже и не знал. Наверное, как раком подъехал, да, неправильно. Может, правильно подъедем, давай? Стрелочки-то в другую сторону идут. Давай правильно подъедем сразу, чтобы нас... Мы же красиво ездим. Давай, сейчас назад сдадим аккуратно. Все равно с двух сторон колонки. А то могут не заправить, скажут, а что вы криво так встали? Вы же водитель-профессионал. Вы же не всякий там легковушник, который ездить кое-как умеет. Вы же водитель-профессионал. Встаньте правильно. Мало ли вдруг такое скажут. Маршрут перестроен. Я только раз увидел, Поверните направо, а затем поверните направо. а я увидел и сразу подъеду ровно. Водитель на стоянке Руслан. Через 200 метров поверните направо, в третий Бадаевский проезд. А также производим работы по ремонту тента и полировке фар. Какими-то новыми тропинками еду. Что там такое гремит-то, блин? Холодильник. Новая дорожка. Остановка грузовикам запрещена. Офигеть тут машин. Легковушек. Всяких разных. И китайских, и русских. Или только китайские, нет? Или русские? Что-то не похоже на русские. Kia. Офигеть тут тачек, блин, охренеть. Целая площадка. Ты что, завод какой-то, что ли, производство автомобилей? Недурно. Да, по карте посмотрел, реально это завод по производству автомобилей. Всякие Kia там стоят. Офигеть. Нормально так, нормально. Удивлен. Может, тут ни разу не ездил. Конечно, удивлен. Буду знать, что здесь в Питере делают тачки. А вот здесь производство автозапчастей написано. Наверное, тоже какие-то автомобили производили, но какой-то завод производства запчастей. Обалдеть. Тут еще метро, что ли, есть? Метро, да. Шушары, вон там. Станция метро. Ой, что-то все заброшено. Никто не заезжает, не выезжает. Тишина на территории. Производство хоть и работает, нет? Мне кажется, тут ничего не работает. Все закрыто. Что, подъезжаю. Время без 29. В прошлый раз меня пустили. Но это было в прошлый раз. В этот раз я не знаю, меня запустят или не запустят. Будем верить, что запустят. Сейчас что-нибудь скажу охране, что, мол, так и так у меня договоренность. Я общался лично с директором. Через 200 метров поверните направо, во двор, а затем поверните направо. Что-нибудь придумаю сейчас.
знаю, до скольки они работают, правда, блин. До 9 или до 8, или я уже не помню. Поверните направо, во двор, а затем поверните направо. Вот с чем туда можно припарковаться, да? Не знаю, можно или нет припарковаться. Вообще без понятия. Вот так, если встать вот здесь вот. А, все закрыто, ё-моё. Сейчас скажут, хрен тебе. Они это самое, да? Конечно, блин. В прошлый раз, я помню, меня точно запустили. Я приехал, где-то в 9 было, меня запустили. Сейчас хрен. Сейчас хрен сказали, блин. Вернее, там написана записка, что ремонт с 9 утра. И хоть что ты делай, блин. Сейчас возле забора прижмусь. Перестановочками такими. Раз-раз. Буду забор охранять, чтобы забор не украли. Что делать-то, да? Так-то чисто в теории. Никого нету вообще. Или он спит нахрен. Тут такой мужик нехороший работает в охране. Поэтому мне он в прошлый раз очень не понравился. Отношение такое дебильное у него. Типа царь всея этого, скажите. Царь всея фирмы. Мне говорит, пофигу, туда-сюда, блин. Такого он типажа. Прижимаем тягач. Чуть в забор назад не заехал, блять. Вот так вот встану вдоль забора. Иду гляну, что там происходит. Да нет, там до забора еще до Китая, блин. Если честно, я только колесами только выехал сюда. На асфальт. Ну да. Поджиматься даже больше не буду. Не вижу смысла. Тут сколько, 2 машины-то влезут. Еще может чуть поджаться. Чутка совсем. Или не стоит, или стоит. Или ну его нахер. Ай, стой как стоишь. Что ты будешь дергаться, да? Назад-вперед. Может, собаку повесим, чтобы ничего не сперли отсюда. Давай повесим собаку. Видишь, он там сидит, не открывает ни хера, блядь. О, он только что машину выпускал. Он там сидит внутри, закрылся, блин. Видите, вроде как-то же они все равно открываются. Открываются, закрываются. А он же там с кнопки управляет. Да, там такой мужик, он такой мерзопакостный. Насколько я помню, по прошлому разу он такой, он прям не особо. Ух ты, птицы летают. И они здоровые. Короче, ладно, стоим здесь, пойдем собаку повесим на прицеп, чтобы там нас ничего, ни палки, ни лопаты, ничего не сперли. И будем отдыхать до завтрашнего дня. Так ведь? Так ведь. Это будет самое лучшее решение. Да, хер пустит, блядь, хер пустит. Я, главное, стучался к нему, он видит, что я приехал. И ни хера не открывает. Тем временем утро, я в сервисе. Я заехал тут на территорию к ним. Жду, когда пригласят на какие ворота подъезжать. Будем ремонтировать пневмоподвеску на тягаче. Будем ремонтировать пневмосиденье водителя, потому что она клинит в верхнем положении. Фиксируется. В транспортное положение не отпускает сиденье. Ну и резину пускай. Переднюю ось посмотрит, хавает. Получается на рулевой. Слева наружку, справа внутрянку хавает. Резину. И по прицепу также надо будет посмотреть, почему гремит подъемная ось. И попутно сразу еще и вторая ось. Коллега, узнал ты меня. Офигеть, приятно. С контейнером. Да, тяжелые у вас контейнера. Я-то думал, не полегче.
Смотрю, как-то поворачивал, когда здесь аж камни разлетаются в разные стороны. Я думаю, по-любому тут не 20-ка, ни хрена. Тут побольше, чем 20 тонн. Тонн 30, бляха-муха. Обалдеть, он грузно идет. Вот это да. Очень грузно контейнеры. От курилки до телевизора. От телевизора до курилки. С кружкой кофе. Короче, проблему нашли. Проблема была в электропроводке по подушкам. Там в середине рамы, между седлом и кабиной, в этом кусочке, в жгуте проводов был провод оторван. Его рвал не я. Я его даже не мог порвать. Почему он именно там оторвался, я вообще без понятия. Как он там мог оторваться? Обычно бывает, идет кабина в правой арке, либо кабина рамы вот в этом месте. Как он там порвался в этом месте, в середине рамы. Отгнил, наверное, или что-то с ним случилось не так. Я вообще без понятия. Ну, пневмоподвеску сделали, молодцы. Сейчас еще ковыряют прицеп, чтобы не гремела ось. Посмотрят, чтобы подъемная ось была тихо работала. Коллеги диск привезли тормозной. Будут сейчас менять. Из уфимской колонны мужичок. Да, коллега узнал из Калуги с контейнером. Спасибо, приятно. Говорит, голос, говорит, знакомый. Ну да. Себя-то я не снимаю. Лицо никто и не может узнать. Я не вижу смысла я себя снимать, если честно. Я такой не сильно любитель себя поснимать. Так, чуть-чуть. Пара моментов. Все, готово. Сделали автомобиль. Выдали пропуск на выезд. У меня, оказывается, заглушку украли. Заглушку сперли на фару. Я же ночевал в этом Ядрово-то на стоянке. Потому что улететь она сама не может. Чтобы она улетела, нужно ее сковырнуть. Короче, нету ни хрена заглушки. Это про это говорю. Одной уже не было, а вторую сперли. Суки. Потому что сама она и вправду улететь никак никуда не может. Сука. Вот такая херня. Или вправду улетела, блин. Да как она могла улететь-то? Скажи, легко. Короче, вот такой итог. Эти вон кронштейны поломаны, я здесь высверливал. Пытался он нижний высверлить. Но не получается. Верхний тоже болт обломан. Закладные не знаю, где искать. Сделали пневмоподвеску. Поменяли. Где-то провод здесь в раме поменяли. Какой-то провод. Где-то посередине. Где он? Непонятно. Но пневмоподвеска теперь работает исправно. Поднимает, отпускает. Да, где-то здесь вот она. Внизу, наверное, точно, что они ее с ямы. Они ее с ямы делали. Не отсюда, не сверху. У меня же зацепленная машина была. В общем, как-то так. Блять, обидно, что заглушку сперли-то, а? По прицепу. Откуда идет стук? Вот отсюда идет стук. Вот с этого места. Вот этот кронштейн и вот это вот сам короб, они, как говорится, друг об друга стучат. Это конструктивная особенность данного прицепа. Исправить ничего нельзя. Она так и будет долбиться. Она потому что уже здесь себе выдолбила место. В общем, такой расклад. Поэтому поднимаешь, она не стучит. Отпускаешь, начинает долбежка. В общем, такие вот дела. По тягачу сделали соосность еще. У меня же резину жрет впереди. Сделали соосность. Теперь жрать не должно. Сейчас крылья сразу поставлю. Смажу седло еще. Чтобы я смазку-то, получается, размазал ее.
на место верну смазочку на седло, еще размазану и будем выезжать. Сделали соосность тягача на тягаче, потому что здесь жрет внутрянку, здесь жрет внутрянку, а тут жрет наружку. Вот такая херня. На улице дубак, холодно, сука. Ё-моё, он коллега из уфимской колонны, тоже с ним сидели сейчас. Он погнал, и я сейчас тоже поеду. Не понял? А, все, понял, вниз. Автомобиль не в транспортном, я знаю. Автомобиль не в транспортном положении. Сколько еще подъехать можно? Давай еще, наверное, метр, меньше метра. Ой, блядь, сиденье, ни хрена оно задирается, блядь. Давай, меньше метра. Оп, хорош. Еще можно, наверное, да? Да не надо, поднимай. Берем пультик и смотрим в эту щелочку. Поднимаем чутка. Чтобы лапы не гнуть. Еще поднимаем, чтобы он уже не лапами, а по колесам. Все. Закрываем седло. А, закрылась сама. Зашибись. Опа, аварийка. Свет. А, транспортная сталь. Все, четко. Так, проверяем контурные. Светятся. Контурные светятся. Раз тормозить. Раз. Два. Вот это место. Видите? Вот в этом месте брякает вот это вот. Вот этот узел. Вот он. Короб и кронштейн. Об этом происходит стучание. К сожалению, такая конструкция прицепа, и ничего уже не сделать. Так, что у нас тут? Верхняя лампочка полнакала, целый накал. Габариты, аварийка. Свет в кузове горит. Сейчас ворота прикрою, лопату уберу. Фу, блин. Ну и все, в принципе. А, ручку прикрутить хомутом. Раз. Седло проверяем. Закрыто, все четко. Поднял лапы. Это самое. Перекидки. Это самое. Фары горят. Блять, ну заглушка писец, да? Ё-моё, блин. Сука. Хреново. Вот здесь вот я ночевал. Так что кто сюда приедет, Федоровский на ремонт, также можете переночевать тут ночью.
Вот нормально, вот фонарь тут светит, еще лампа огромная. Вообще четко, никто ничего не трогал, нормально. В этом плане все хорошо. Так, заглядываем в поворот. Чисто? Чисто. В общем, подушку сделали. Подушки. Все работает. Соосность тягача этих двух осей сделали. Сейчас резину не должно кушать. И бы крутнуть по идее. Потом проверить, будет жрать, не будет жрать. Крутнуть бы ее надо, да, на диске. Левая сторона на правую, правая на левую сторону. На диске развернуть ее. Все good, все хорошо. Сейчас в магаз заеду. Тут магаз есть, магнит. Остановлюсь там. Можно с левой стороны остановиться. Там она топтана. И сходить до магаза. Руль криво. Твою дивизию. Вот я еду ровно. Прям по полосе. А руль кривовато. Пацаны не докрутили чуть-чуть. Да вроде выезжал, нормально было. Пока прицепился, поехал. Что-то, думаю, что-то руки не так лежат на руле. Что-то не то. Да, и вправду руль кривоват чуть-чуть. Градусов, наверное, на 10. Даже меньше. Ну да. Ладно, потом уже до ТО. Когда ТО-то будет? Не знаю. Вот ровно делаю, что сразу вправо уводит. Ну, сделали соосность, пока не знаю, пока не ощутил. Ну, не всяко же руль крутили. Не знаю, почему они так сделали. Может, уже пацаны устали, а время-то вечер все-таки как-никак. Сейчас-то 8:30. Я выезжал, было 8 до 9. А нормально. Пока пойдет. Потом, если что, так куда-нибудь заеду, чтобы руль ровно сделали. Приехала, короче, на погрузку Максидом. Он сзади находится. И хрен его знает, как туда проехать. Точнее, проехать-то я плюс-минус знаю, но там ремонт дороги идет. И заезд очень такой сложный. Блин, заехал, не знаю, как и быть-то дальше. Куда ехать, где разворачиваться, вообще без понятия. Тут вроде знаков грузовых-то нету таких вот. Может, здесь повернусь сейчас. Вот, на эту улицу. Или прямо проехать. Какая разница, что ты прямо проедешь до непокоренных. Проспект до кольца. Либо что я здесь по Хлопино буду выходить. Тут вроде камер нету. Ось отпустил сразу. Да, вот такая вот погрузочка. Не очень приятно, если честно. Ну вот, что-то получается. Объезжаю. Еще навигация хреново работает, блин. Так, плюс-минус по карте смотрю, куда ехать. Что-то пожарки там сзади стояли еще. Пожарные автомобили. Ну вот, да, сюда мне. 200 метров. Держитесь правой полосы, а затем поверните направо. Давай, тут вроде камеры-то нету. Если что, можем чуть-чуть наглеть. Отсюда, наверное, заезжают грузовики. А по-любому, откуда они еще могут. О, навигация заработала отлично. И вот не сюда. Я оттуда там стоял. Вот там, за светофором стоял. Смотрел. Ну там не развернуться, там очень дорога узкая. Хрен там развернешься. Сейчас вот здесь вот встану. Пешком прогуляюсь, до охраны схожу, спрошу. Тут не тут Максидом погрузка. Вот мне сюда заезжать, вот в этот проем.
подровнять прицеп, то надо... Куда ты вытащил его? На проезжую. На проезжую, как он называется-то. Зачем прицеп вытащил? Все, вот так вот. Пойду схожу, спрошу, что там. Правильно, неправильно приехал, хрен его знает. Если бы вот там я заезжал, вот с той стороны, ну там, видите, короче, не влезешь. Пойду прогуляюсь. Ну мне вот сюда вот надо куда-то. Пока ночь, пойду погуляю, а дальше будем посмотреть. Вот так ничего, слушай, место есть. И места достаточно. Только я не знаю, либо сюда, что я очень сомневаюсь. На картинках нарисовано, что сюда. Ну, на этих, на картах. Вон фура стоит, охренеть, точно. Все, круто, приехал правильно. Вообще правильно, ошибись. Я здесь припаркуюсь. Вон фуры стоят, потому что, видите, песок не убран. Фуру ставят здесь. Так, смотрим, следы от полуприцепа имеются. Да, вроде бы. Смотри-ка, правильно приехал. Хорошо, что ночью. Тут только машин набивается. Ошибись. Где-то в 7-7:20. Говорит, подойдете и заедете. А вот сюда сейчас стану. Будет все шикарно. Вон фуры стоят, это их свои фуры. Мне тоже тут будут грузить. А выезжать-то попроще уже, конечно. Выезжать это не заезжать. Главное выехать. А, пожарный проезд. Да не, нормально, нормально. Вон следы от фуры. Вот здесь она стояла, в этом месте. Грузовая машина. Наверное, сюда же и встану. Да, вот от грузовика следы. Сюда, либо туда вперед. Вперед, наверное. Чего уж теперь. Люк объехал, тут люк открытый. Ну как, он не открытый, там лист железа лежит, но я что-то боюсь на него наступать. Все, заезжаем. До конца маршрута 200 метров. Какая-то легковушка уже подъехала. Не было же. Ну и все, и паркуемся сюда. До утра стоим, прижимаемся к бордюрину. Смотрим по зеркалу.